Суді, Правда. суді навести порядок. Що на вулиці говориться? Оці блять тварі, оці тварі, які вроді би звільнили, вони там будуть убиватись. Якщо вони отут, ви, ви не можете навести порядок. І ви зря отримуєте зарплату. Ви зря получаєте зарплату. Лучше бабушки отдали, яка сидить на пенсію да. 100%. на тисячу гривень. Хто при це? А ви дивіться, окружили нахрен усі блядь. Не тільки Прий, зарплату, зарплату, ще й грабують так. державу. Не только зарплату получают. Это тоже доводит краину до нуля. Ну да, конечно, они же ожидали Путина. Да, мы ожидали Путина, Россию, Путин придет, порядок наведет. А тут надо самим, оказывается, и милиции быть, и законы соблюдать, и в Европу быть. И вот херня какая, вот нежданчик, да? Ну да, и 100 человек один нашелся, да. Ну ну И хорошо? Так это, для как, как это Это вы мне говорите? Так это я у вас прошу, как же так? Что на видео видно, что убивают? Почему его нашли? Да потому что у него есть отличительная... А как других узнать? Они все жмазочки? ну которые стреляли в нас на Майдане. Вот как других найти? Они все жмат. Меня найти можно, я не прячусь по мобильнику, который по морде, который я выбрал, вы вы меня запросто найти. Вы меня, 5 тысяч друзей все знают. Вы, вы, а вот так не вы вот вы их, вы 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 которые, ну вот тех, которые, вы вы на вы вы которые у нас стреляли, убивали, убивали, убивали. Теперь, Теперь вообще такая версия пошла, это русские прилетели, вы оделись, вы оделись в милицейскую на нашу форму. Русские вас расстреляли. Русские, не русские, но, конечно, русские здесь были, вы не сомневайтесь. Но вы тоже там. И мы в этом тоже. Что вы даже не все там были. Ну, а как? А как?